как же так, а? Ну ведь можно жить лучше. Но почему они не хотят, папа? Вот такой у нас народ паршивый. Духовно расти не хочет, меняться к лучшему не хочет, а главное, напрягаться не хочет. Точно. Вот если бы Вовка-то просто так свои миллиарды пораздавал, они бы сразу все поналетели. Сразу были все за. А работать... Ладно, сынок, с расстройства-то надо бы. Давай, сынок. Подожди, папа. А сколько было голосов за? Ну, не хочешь, как хочешь. Братан, пошли у меня посидим. Да куда? Так вот же. Я говорю, пошли у меня посидим. Папа, и сколько же голосов было за? Так это... А мы вообще несчетная комиссия. Пошли, Василий братан. Иванович. Смотри, все-таки он на ней женится. Как же тебе? Ай-яй-яй-яй-яй. Сколько голосов было за? 4. 4. 4. Трое из них Вова, я и Алка. Дашка не голосовала по возрасту. Угу. А кто у нас четвертый? И почему 4, а не 1, 2, 3, 4, 5? Не 6, дядя, а? Я как отец голосовала. Как отец, так и я. Но если вы оба голосовали одинаково, значит, вы оба тоже против? Ну как же так, папа? А что, папа? Тихо. Папа, папа! Папа! Чуть что сразу, папа! И так нормально живем! Да ладно, сынок. Нормально живем? Сергей Иванович, ну что вы? Ну что, девки, вы что? Давайте накрывать на стол. Ну, давай, Вась. О, это другое дело. Поработал, отдохнул, сынок. Опа. Выпить можно по чуть-чуть с товарищами. А там, глядишь, праздники. Новый год, 8 марта, концерт юмора по телеку. Опять же можно выпить, отдохнуть. Че еще нужно? Правда, мать? Да. Чужое это все, сынок. Чего там нагородили? Да, не наше. Какое-то чужое. А вот это вот все свое. Свое, да? Выходит так. А я тебе говорил, дорогой Дима, давай я лучше вашу школу куплю. Тебя директором поставлю. Мы с тобой всех повыгоняем. Оставим одних десятиклассниц и начнем... Учить по программе. А я буду завуч. Хорошее предложение. А ты чего, сынок, отказался? Ну ты даешь. Мама. Чего вы? Тетя Вера. Кто же был этот четвертый, интересно? Ну? Ладно, вперед! Дашка, давай за музыкой. Я иду не по нашей земле. Просыпается серое утро. Вспоминаешь ли ты обо мне? Дима, не грусти. Давай выпей ради праздничка. Предо мною чужие поля. В голубом предрассветном тумане золотятся вдали тополя. Тихо, тихо, внимание, внимание, сейчас. Этим тихо, утром давайте все вместе красиво споем. Ну! Я тоскую по родине, по родной стороне моей. Я в далеком походе теперь, в незнакомой стране. Я тоскую по русским полям, эту грусть не унять ни на миг. И по серым любимым глазам мне так грустно без них. Мне должно быть стыдно. Я русский интеллигент.
Я должен любить свой народ. А я не люблю свой народ. Я его ненавижу, презираю и боюсь. Это плохо, это ужасно, я понимаю. Но это так. Thank you.